Держспецзв'язку прагне запровадити продаж сім карт за паспортами. За новими умовами, абонентів можуть змусити укладати договори з операторами мобільного зв'язку. Умови цих договорів визначить кабмін. Українці не задоволені таким нововведенням. А як же ж до нього ставляться пологівці? Я вважаю, що це необхідно. Так я не знаю, що ділити. Дело в тому, що у багатьох людей вже є по декілька карточок. Я тогда будет с этими новыми карточками? Это что, их надо заново регистрировать? Я считаю, что это не нужно, потому что, есть, опять же, если у человека несколько карточек, это что, несколько раз надо выстоять в очереди? Прежде Я всего, за. мы только за. И почему? Расскажите. Ну а как? Будешь знать, кто звонит. И... Ну, в таком А как можно узнать, кто звонит? Ну, в смысле? Ну, ты можешь поднять информацию потом, кто звонил и выяснить. В каких ситуациях это помогает? Ну, зачастую это когда звонят и угрожают. Mm -mm. Конечно нет. Чему? Уяснить. Ну, ну и так вот тут он по полный счет раз и уже не снимаю. Ну это правда не любитель по паспортам более. Конечно нужно. Везде уже все это есть. Везде это во всех странах? Да. Mm -hmm. mm -hmm. Конечно, это же проще, всем проще, а вот, и нам проще, и А вот в каком ракурсе это будет проще вам? Ну, это ж надо возможности знать, насколько это карточки действуют, куда, чему. А вы лично сталкивались с ситуацией, когда вам звонит неизвестный номер? Да, очень часто и в последнее время просто невыносимо. Неизвестно, молчат и просто раздражает даже. Ну, как бы сказать, я не знаю, как от этого избавиться. Вот очень часто. Что номер звонить неизвестно, и перезвонить никак и не знаю, что это. И молчить мол... Да, долго молчит очень. То есть, когда уже будет продажа по сим-карточкам, -кар вы... Мы... Ну, я, я думаю, можно потом узнать, кто это. Звонит или кто это. Или что-то хотят, или просто Не издеваются. Ну, Не а зачем это? Не, ну зачем это? Пришел, купил аж. Зачем это? Не знаю. Ну, нет, потому что... Хто менше знає, цін, ну, лучше. А з іншої сторони, хорошо офіційно, може будь-який номер, значить, надо. Я знаю, я Ви ж... мене жона займається. Мене просто купила його телефон, щоб не треба домой дзвонити і діти в запорожці сюди, туди, а я їм не користуюсь, я там і не мію користуватися. Я там знаю кнопку нажати, я поставлю ще, на як називається там. Чтобы я сам не работал. Платить угу. гроши. Хоть а грошей не было. когда, чтобы ты гроши не было.